тяжело комментировать, что такие игры, Сынок после верта, Вроде начали мы не очень вроде, уверенно, хорошо. Команда соперника оторвалась. Благодаря усиленной рабочей защите догнали, выровняли игру, вышли вперед. Где-то, говорил же Артем, не хватило, может быть, опыта. И в конце упустили этот шанс удержать чашу весов. Плюс, я не знаю, что сегодня за день, мы промазали 19 штрафных. При такой ровной игре, когда на вес золото каждый штрафной мазать 19, это уже, конечно, тяжело выиграть игру. И тем не менее мы играли на равных. Плюс, по-моему, мы проиграли 10 подборов. Это еще 10 дополнительных атак. Сложить все вместе. Ну, по игре так можна було і 30 переграти. Ми з ними боролись на чковочку. Якщо пограти два матчі у Львові Фанкісто, де було складніше і з нами. Ну, національно, в принципі, ну, везде тяжело, потому що все-таки цей парад за кожну гру, щоб вийти в плей офф в восьмерку попасти. Ну, пытаться использовать кожен шанс, ну. Але... у нас не вдалося. Ми начали с молодыми, ну, чисто украинцами, неплохо. Таня, чего не хватило в овертайме? В может быть, где-то опыта, где-то кто-то поспешил, может, где-то сил. Тем более, ну, там, Калиниченко за 5 фолов сел. Я тоже сел на пифол. У Первого номера, ну, Чехин, уже сил уже не было. То есть где -то он где-то потянул ногу, когда Панченко подтолкнул на сто процентов все факторы, которые докупаем результат. если смотреть по статистике то конечно с таким процентом реализации штрафных тяжело рассчитывать на победу, тем не менее имели шанс, имели возможность не смогли удержать не смогли. Победить действительно где-то можно списать это на недостаток опыта, но ошиблись не только молодые игроки, ошиблись и уже опытные игроки, поэтому это ну, такое командное поражение. Если говорить о каких-то моментах, 19 потерь, на 10 подборов меньше и 48% штрафные. Вот три составляющие, по которым мы должны были проиграть 30 очков сегодня. Вот, и в то же время забей штрафные, хотя бы половину из них, мы бы выиграли с той разницы, с которой нам нужно было больше 8 очков в основное время. Ну, наверное, за этим опытом мы и э, ездим все эти последние туры и проводим эти матчи, чтобы эти ребята к следующему сезону получили то, чего не хватает сегодня для побед. Так. В окончании четвертой четверти вы видите плюс два, ваше владение. Какая была тогда комбинация, кто ошибся, почему? Ну, просто тут, во-первых, и сыграли в защите хорошо э -э Гаверла, перекрыли все возможные варианты. Немножко Саша Кобец задержал передачу на Чумакова, и там уже дальше вариантов не было. Там нужно было, может быть, если был немножко опытней в защитника, в ногу бросить, он решил бросить уже, куда попало, и, естественно... Аверла получила шанс. Но даже эту атаку мы отзащищались, там потом потеряли мяч. Так. За 10 секунд до конца, когда был Таймал Мурзина и минус 2 у Габерла Ревзин забивает, была ставка отзащищаться? Да, было. была ставка отзащищаться, и, к сожалению, игрок попал на заслон и не сыграли смену. Сам должен был проходить сам, там ведь ничего такого сложного не было. Это просто тут Паша Ревзин словил молодого игрока на опыте. Вот мы хорошо защищались, неплохо, действительно, всю четверть, всю вторую половину защищались, поэтому рассчитывали, что мы сможем защититься. И этот заслонный вариант, в принципе, для атаки нужно было еще поискать, а времени не так много было. Я рискнул, значит, моя ошибка, тут игроков винить не стоит, Они каждый отработал на 100%. Сегодня это такой уровень у нас что послужило переломом после первой четверти, которую проиграли 2012, которую проиграли да, можно, после этого? Да, минимум. дело в том, что в первой четверти мы допустили очень много ошибок. И ошибок своих, невынужденных. И во-первых, во-вторых, не забили легкие мячи, разыгрывали комбинации. Легкие мячи, действительно легкие. И перехваты там были, и быстрый прорыв, неточные передачи. Была вообще поспешность в действиях. И игрокам просто-напросто ну, просто нужно было немножко успокоиться. И как только они... Во-первых, сегодня мы понимали, что это наш шанс зацепиться за плей-офф. И э, эти парни никогда там не играли, и никогда у них не было даже в мыслях, что они в этом сезоне будут бороться за плей-офф. И вот эта нервозность, конечно, немножко сказывалась. Я думаю, эти штрафные тоже это результат именно психологического момента. Тут нет, нет проблем с какими-то техническими или еще с какими-то моментами, потому что не забили это в принципе те, кто а, всегда забивал. Они не бросали штрафные те люди, которые не могут их забить. Не забили те кто всегда забивал снайперы лидеры э, дублирующего состава лидеры э, как бы на сегодняшний день нашего основного состава только психология